Сегодня у меня в гостях Рено с пердящим мотором. Цилиндры пропадают хаотично, и скорее всего проблема в электрических трубках. Блять, а у всех получалось. Ну, значит, по старинке. Откручиваем то, что откручивается, отщелкиваем то, что отщелкивается. Для всего остального кусачки. Выкорчевываем старую косу и делаем все тоже, только в обратном порядке с новой. И теперь этот пылесос работает ровно. А значит, и дальше может кошмарить дороги.